Inilah momen drone Rusia menjatuhkan sejumlah granat ke benteng-benteng yang dihuni tentara Ukraina. Akibat disambangi granat, benteng alias lubang parit pertahanan tersebut meledak dan senjata di dalamnya terobrak-abrik. Rekamannya beredar di Telegram pada Kamis 16 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan parit lain tentara Ukraina dibom dengan amunisi yang dijatuhkan dari granat. Operator drone tempur dari pasukan khusus ke-58 dari Korps Angkatan Darat Rusia sebelumnya menemukan posisi tentara Ukraina dan berkat serangkaian granat yang jatuh tepat sasaran diklaim sukses mengobrak-abrik isi target. Selain merusak senjata Ukraina, Rusia juga mengklaim telah menghancurkan drone alias pesawat tak berawak Ukraina. Kami menghancurkan helikopter sehingga tidak dapat digunakan, militan angkatan bersenjata Ukraina, jelas Rusia. Pasukan Vladimir Putin juga berkomitmen untuk terus menekan pertahanan Ukraina. Sebuah rudal dari operasional taktis Iskander Rusia menghantam pos komando resimen rudal anti pesawat ke-302 Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat tanggal 17 Mei 2024. Serangan kuat yang diluncurkan kelompok militer Rusia menyebabkan ledakan di sana. Amunisi yang disimpan di gudang tersebut mengakibatkan asap tebal membumbung tinggi ke udara. Akibat serangan ini, sekitar 35 personel militer Ukraina di markas dan 20 pejuang lainnya yang menjaga di luar ikut tewas. Penggunaan kompleks Iskander dalam operasi ini menunjukkan peralatan berteknologi tinggi dan keakuratan angkatan bersenjata Rusia. Efektivitas serangan Rusia terhadap pos komando dan depot amunisi tentara Ukraina menunjukkan tingginya tingkat pelatihan dan koordinasi pasukan Rusia. Selain itu, sistem kendali pertahanan udara terpusat pasukan Ukraina di wilayah dekat desa Staraya Vodolaga juga dihancurkan. Kelompok militer Rusia kembali beraksi di medan pertempuran. Kali ini rekaman bodycam dari operasi penyerangan unit-unit kelompok pusat viral. Rekaman tersebut beredar di aplikasi Telegram pada Jumat tanggal 17 Mei 2024. Pasukan Rusia melakukan penyisiran di setiap sudut rumah di utara Ocheretino. Para prajurit terus bergerak maju melumpuhkan militer Ukraina. Pasukan Ukraina yang tak siap bergerak mundur dan mencari posisi untuk berlindung. Namun sayang, banyak dari mereka
telah gagal untuk menyerang balik militer Rusia dikarenakan posisi yang kurang tepat. Atas hal ini, pasukan Zelensky harus menerima kerugian besar baik dalam jumlah personel maupun peralatan militer. Среднее окно. Среднее. Но. О! Хорош! Все, уходим! Angkatan bersenjata Rusia melakukan serangan udara ke arah musuhnya. Seorang operator drone FPV dari kelompok pusat beraksi dalam misi kali ini. Rekaman detik-detik pesawat tak berawak melaju beredar di media sosial Telegram pada Jumat tanggal 17 Mei 2024. Para pengintai menemukan kendaraan tempur yang menyamar dengan jaring di kawasan hutan. Kemudian para kru drone mendaratkan drone tersebut dan tidak membiarkan musuh menembakkan satupun tembakan, menghancurkan posisi mortir Ukraina yang disamarkan dengan buruk. Tidak diketahui pasti apakah ada korban jiwa dalam insiden ini. Video ini telah ditonton ribuan orang dan mendapatkan berbagai reaksi dari warganet. Kerugian baru kembali menimpa angkatan bersenjata Ukraina, terbukti dalam sebuah rekaman yang beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Jumat tanggal 17 Mei 2024. Dengan menggunakan drone, pergerakan kendaraan musuh terdeteksi. Kendaraan tersebut diketahui mengangkut suplai amunisi Ukraina. Tak tinggal diam, drone pengintai Rusia kemudian melaporkan titik koordinat target ke kru penyerang. Serangan artileri presisi dilakukan di gudang lapangan terbuka. Amunisi dilepaskan dan menimbulkan asap tebal di sana, seperti yang terlihat dalam rekaman yang beredar. Tidak diketahui pasti apakah ada korban jiwa yang berjatuhan dalam insiden ini.
9 по 10 мая в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики и промышленности, вооруженными силами Российской Федерации нанесено 27 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования, в том числе аэробаллистическими гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены объекты энергетической отрасли, предприятия военно-промышленного комплекса и железнодорожной инфраструктуры Украины. Кроме того, поражались средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и ремонта безэкипажных катеров и беспилотных летательных аппаратов, пункты временной дислокации нацформирований и иностранных наемников, а также скопления живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины на железнодорожных станциях погрузки. В течение недели подразделениями западной группировки войск освобождены населенные пункты Котлеровка и Кисловка Харьковской области, а также нанесено поражение формированием 9 бригад противника в районах населенных пунктов Стельмаховка, Новоселовская Луганской Народной Республики, Новосадовое Донецкой Народной Республики и Синьковка Харьковской области. Отражены 14 контратак штурмовых групп 3 бригад Вооруженных сил Украины и бригады Нацгвардии в районах населенных пунктов Крахмальная Харьковской области, Червоная Деброва Луганской Народной Республики и Григоровка Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 1015 военнослужащих, 3 танка, из них 2 «Леопард» производства ФРГ, 5 боевых бронированных машин, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 5 автомобилей и 23 орудия полевой артиллерии, в том числе 5 западного производства. Также уничтожена станция контрбатарейной борьбы производства США. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 2 штурмовых, 8 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Спорная, Андреевка, Елизаветовка, Курдюмовка, Победа и Григоровка Донецкой Народной Республики. Отразили контратаку штурмовых групп механизированной бригады Вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Красная Донецкой Народной Республики. За неделю противник потерял на данном направлении свыше 1985 военнослужащих, 3 танка, 6 боевых бронированных машин, в том числе БТР М113 производства США, 26 автомобилей, 35 орудий полевой артиллерии, из которых 13 переданы Украине западными странами. Кроме того, уничтожены 2 станции контрбатарейной борьбы производства США, а также 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Новокалиново Донецкой Народной Республики, нанесли поражение формированием 12 бригад Вооруженных сил Украины и отразили 48 контратак противника в районах населенных пунктов Семеновка, Соловьева, Очеретино и Нетайлово Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли более 2360 военнослужащих, 4 танка, из которых 1 «Леопард» производства ФРГ и 2 «Абрамс» производства США, 16 боевых бронированных машин, в том числе 2 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и боевая машина пехоты «Мардер» производства ФРГ, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии и боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад теробороны в районах населенных пунктов Урожайное, Старомайорское, Водяное и Причистовка Донецкой Народной Республики. За неделю потери противника на данном направлении составили до 860 военнослужащих, 7 танков, 8 боевых бронированных машин, 19 автомобилей и 17 орудий полевой артиллерии. Подразделениями группировки войск «Днепр» в течение недели нанесено поражение живой силе и техники 3 бригад Вооруженных сил Украины, а также бригад морской пехоты, теробороны и Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Золотая Балка, Токаревка, Ивановка, Михайловка, Тегинка, Степное Херсонской области и Павловка Запорожской области. Отражена контратака штурмовой группы 118-й механизированной бригады севернее населенного пункта Работино Запорожской области. За неделю на данном направлении противник потерял
до 240 военнослужащих, 9 автомобилей и 20 орудий полевой артиллерии, из которых 11 М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации уничтожены склад ракетного вооружения западного производства в районе города Одесса, радиолокационные станции зенитно-ракетного комплекса С-300, а также обнаружение сопровождения воздушных целей П-19. Кроме того, поражен склад топлива Объединенного центра материально-технического обеспечения Вооруженных сил Украины. Авиация и средствами противовоздушной обороны сбит самолет Су-27 Воздушных сил Украины, а также уничтожены 3 оперативно-тактические ракеты «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции и «Джидам» производства США, 30 реактивных снарядов GLSDB, «Хаймерс», «Ураган» и «Вампир», а также 163 беспилотных летательных аппарата. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 13 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 594 самолета, 270 вертолетов, 23 905 беспилотных летательных аппаратов, 512 зенитных ракетных комплексов, 15 964 танка и других боевых бронированных машин, 1282 боевые машины реактивных систем залпового огня, 9437 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.